помещение. Да, водка. Может тебе налить? Нет! А ну да, можно. Давай. Водка ты. Сань, я сейчас, конечно, достать тебе песню отгрохаю. Хорошо. Вот такую вот. Имеющий прямое отношение. Причем так, я русский человек, буду тебе петь с грузинским акцентом. Не возражаешь? Окей. Okay. Прекрасно. На старинном грузинском базаре сидел одинокий старик. Всего за 1 рубль он не пускал в небо голубя, ворона или своего единственного орла. И всякий раз птичка, сделав прощальный круг над базаром, улетала в одну и ту же сторону к стариковскому дому. Но никто не замечал этой маленькой хитрости, потому что старик много и охотно пел. Пани, миледи, мадам, гражданка, грация, thank you, спасибо, данке. Всем, кому мимо птичек пройти не мочь, не в мочь. Под грыжевами и щелками трете мозолевыми кощелками. Я вам от имени птичек хочу помочь. Если в неволе томится птица, не по-грузински на рубль скупиться, я вас прошу, не будите во мне грозу. Что ты на ворона пальцем тычешь? Что ты сказал? Ты чихал на птичек? А, ты не грузин мой с насморком, ты грызун, грызун мой. Гамары чоба геноцвай. Хорошо бы спеть на свадьбе. Спеть на свадьбе хорошо бы. Танцевали гамарджуба. Сколько мне лет, посчитайте сами. Я геноцвали, согласен с вами. Умные люди постолго не живут, а зря. Я пошутил, послушай, милый. Я воевал в войсках Шамиля против завоевателей и царя. Ой, как мы с казаками воевали. Вы воевали тогда едва ли. Помню, был командир у них непростой. Шлепни тогда я их командира, не было б ни войны, ни мира. Тем командиром писатель был граф Толстой. Ой-ой, гамарчоба геноцвали. Хорошо бы спеть на свадьбе. Что-то рогой чичико молчишь ты. Впрочем, ты рядом со мной, молчишка. Сколько тебе? Разве 128? Постой, постой. Как от Шамиля я возродился, ты ведь осень как раз родился. Слушай, ты молодец, ты выглядишь на все 100. Ай! Кабы мои не шалили почки, я посырился бы в винной бочке. Даже шашлык без рюмки колюч, как ёж. Ты геноцвали покинул горы, так почему ж ты не пьешь от горя? Ах, нету горя, тогда почему не пьешь? Эй! Гамарчоба геноцвали, хорошо бы спеть на свадьбе. Не успевая на свет родиться, мы начинаем собою гордиться, не отличая орлов от голубей. Жизнь геноцвали хитро устроен, жить хорошо без царя на троне, но жить не совсем хорошо без царя в голове. В небе просторнее, в клетке хуже, лучше прожить у нее снаружи. В царские годы подшучивал старый Абрек. Вы геноцвали, тут зря шумите, вы опоздали в отряд Шамилю. Брек геноцвали, брек геноцвали, брек, брек, брек. Гамарджоба геноцвали, хорошо бы спеть на свадьбе. Спеть на свадьбе хорошо бы. Геноцвали гамарджоба. Водочка. Везде. Водка везде. Везде, в конце концов. Где? Где? А внизу не в конце.